Всем здорово! Сегодня мы будем делать домик. И это у нас видео, как прожить на природе. Ну, именно от ветра спрятаться. Поехали! Для этого мы берем два вот таких колышка. Ну, не два, еще один понравится. Я найду еще один. Три, короче, вот таких одинаковых. Во, смотрите. Бац, и вон. И, короче, сейчас их я отнесу вон туда. И все, поехали. Короче, берем. Но я вам не смогу заснять. Или вот так. Во, вот так. Сейчас установлю. Во. И вот так чуть. Сейчас посмотрю, как снимать. Направлю. Как надо. Все. Берем эти две палки. Ой, извиняюсь. Короче, берем вот эти две палки, переворачиваем. Ой, ну это акация с деревом найти. Ну, короче. Все, я посчитал. И идем их отпиливать. Идем. Ну, я сейчас включусь, когда отпилю. Еще момент. Когда я вот это вот так перерубил, вот эти колышки маленькие, не выбрасывайте. Ну все, я дальше буду делать. Вот я сделал два колышка. Все, их теперь туда несем. Все, поехали дальше. Берем теперь. И вот так. Вот. Вот. Вот так надо. Вот поместимся. Это будет такой шалаш. Вот. Сейчас тут два колышка и там два колышка. Получается здесь, и вон там яма. Все, начинаем долбить. Ну я молотком сейчас включу, когда продолблю. Дальше. У нас уже точно что-то начинается идти. Идем. Вот так. Это вот так, а это вот так. И, короче, берем вот так. Потом здесь, другой здесь. И вот так мне надо пойти за веревку сходить. Пока их вот так закреплю. Сейчас я приду. Подождите. Я забыл включить камеру. Сейчас дальше будем делать. Здесь закрепили, теперь тут. Камни. Ну, там тоже надо хорошо закрепить. Вот так. И теперь надо пойти земли надыбать. Сейчас включусь. Когда земли на эту. Так, вот это готово. Вот, я вот так сделал.
Сейчас пойду вот эту вот тут палку найду. И вот так, да откуда она будет? Да оттуда сделаю. И, короче, сейчас пойду еще таких 2 найду. И вот сюда поеду. И потом вот так эту вот так поставлю. И потом не знаю, чем ее накрыть бы. На плюща нарву. Или как он называется. Короче, сейчас включусь. Короче, вот еще 2 таких нашел. Сейчас отсюда этого. Ну, короче, сейчас покажу. Берем вот эту палку, которую я нашел. Ой. Вот так поставлю. И вот так надо вот тут проветывать. Ну все, сейчас опять включусь. Вот это мучение. Такой еще холод. Не холод, ну короче, такой моросит. Дождик еще. Вот, смотрите, я уже вторую. Сейчас землю насыплю. Будем вот эту вязать. Как вот эту начну делать. Не, я вам покажу, как вот эту сейчас сделаю. Ну, сейчас выключу. Покажу потом. И потом покажу, как вот эту буду делать. Все. Ждем. Все, короче, сделал. Теперь эту ставим. Сейчас покажу. Вот. Вот так. Я сейчас включу. Сейчас вот тут подбью. Именно. Короче, вот так сделал. Сейчас еще думаю, вот сюда камень положу. С 2 сторон и там. Нет, там не надо. Там не считается. И тут с 2 сторон. Сейчас покажу. В общем, вот такая она получается. Сейчас покажу. Принесу скамейку. Короче, вот так. Я вот так буду так залазить в нее. Так залез. И сиди вот так. Тебя никто не видит и не слышит. Вот так вот. Сейчас вот тут палок набью. Вверху тут завяжу их. И тут также. И сзади также. А тут ход. Ну и, наверное, тут такую фигню поставлю. Из досок. Это взял фигню такую специальную. И взял, подпер, вот так положил. И никто не залезет. А тут это сверху. Ну, не знаю, что-то придумаем. Такая фигня. Это шалаш у меня получается. Если бы не вы, у меня это не получалось. Ну, дальше делаем. Поехали дальше. Сейчас пойду со столбами, вот тут набью их. И все. А вот тут сверху завяжу их. И все. Вот так. Все, выключаюсь пока что. Короче, у меня вот такая получилась фигня. Пока что. Сейчас приду. Подождите. Короче, вот у нас что получилось пока что. С этой стороны. Блин. Надо, короче, еще один столб. Вот тут. Вот так, оп. Сейчас сделаю и приду к вам. Все, короче. Первая сторона готова, и первая часть готова. Вторая часть будет, когда набираем 1 лайк. Короче. Ну вот он, этот домик такой получился. Ну, еще не до конца. Еще сзади и вон там. И застелить его. И все. А застелить его хрен его знает чем. Веток, наверное, пойду каких-то нарву с листвой. С какого-то дерева. Короче, так получилось пока что. Ну чё, вот так залез от дождя. Либо ветер не будет дуть. Я, наверное, думаю, с листвой веток пойду где-то наберу. И вот так их привяжу тоже. Чтобы их с ветром не сдуло. То его не должно ветром поломать, потому что он тяжелый. Ну и все. Вот такой у нас видосик. Первая часть готова. Подписываемся, ставим лайки. Всем пока.